Молодой богач оскорбляет чернокожего судью в зале суда, но его приговор ошеломляет всех. Зал суда был переполнен в то утро, но не по причине, которая обычно привлекает толпы. Это было не громкое дело общественного значения, а слушание по делу молодого богатого и высокомерного человека, который, казалось, считал, что законы на него не распространяются. Постоянный гул голосов, раздававшийся среди присутствующих, отражался от стен, создавая атмосферу тихого ожидания. Все хотели узнать, как судья Уильям Грант, известный своей беспристрастностью и твердостью, справится с вызывающим поведением Брайана Алкотта, наследника одной из самых богатых семей города. Брайан появился в зале суда так, будто входил на вечеринку. Его идеально сидящий костюм и блестящие кожаные туфли сверкали под светом, а уверенная улыбка на его лице показывала, что он считал себя хозяином положения. Он вошел неспешно, кивнул нескольким знакомым и даже пошутил со своим адвокатом. Это все будет быстро. Правда. В конце концов, все здесь знают, кто я такой. В отличие от публики, которая присутствовала с уважением и напряжением, Брайан явно не воспринимал происходящее всерьез. Его поза была полна презрения, а манера, с которой он занял свое место на скамье подсудимых, показывала, что он не видел в этом зале авторитета, лишь досадную помеху в своем плотном графике. Когда судья Уильям Грант вошел в зал, атмосфера мгновенно изменилась. Высокий, с внушительным присутствием и проницательным взглядом, он прошел к своему месту с той спокойной уверенностью, которая присуща человеку, видевшему многое. Зал суда замолчал, все встали, как того требовал порядок, кроме Брайана. Тот остался сидеть, уткнувшись в свой телефон с усмешкой на губах. «Господин Олкотт», — произнес судья Грант, поправляя очки и смотря прямо на него, — «у нас есть несколько базовых правил. Одно из них — вставать, когда судья входит в зал». Брайан посмотрел на судью искоса, словно раздумывая, подчиняться или нет. Услышав в зале легкое движение, он наконец поднялся, но лениво, будто оказывая всем милость. «Так лучше, Ваша честь», — произнес он с сарказмом, вызвав у публики в зале тихий шепот возмущения. Судья Грант не ответил сразу. Вместо этого он несколько мгновений изучал Брайана, позволяя тишине заполнить зал. Наконец, его голос прозвучал спокойно, но с твердой авторитетностью. «Надеюсь, вы начнете воспринимать этот суд более серьезно, потому что то, что мы будем обсуждать здесь сегодня, не вопрос мнения. Это факты, и ваши действия имеют последствия». Атмосфера в зале стала еще напряженнее. Казалось, все ждали момента, когда Брайан осознает, что его поведение не останется безнаказанным, но молодой человек, похоже, не понимал этого. Он только пожал плечами, лениво опершись на стол, глядя на судью с тем же презрением, что и раньше. Начали представлять детали дела. Брайан обвинялся в неосторожном вождении и почти наезде на пожилого человека, который упал и получил травму запястья, пытаясь избежать удара от его ускорившейся машины. Улики против него были неопровержимы: камеры наблюдения, свидетели и даже текстовые сообщения, отправленные Брайаном в момент инцидента. Но больше всего шокировала не сама ситуация, а полное отсутствие раскаяния со стороны подсудимого. Пока прокурор рассказывал о физических и эмоциональных последствиях для пострадавшего, Брайан выглядел скучающим. Он закатывал глаза, качал головой и даже тихо посмеивался, словно все происходящее было нелепым фарсом. Его адвокат, явно обеспокоенный, шептал ему, пытаясь добиться хоть какого-то проявления серьезности, но безуспешно. Когда прокурор закончил, судья Грант обратился непосредственно к Брайану. «Господин Олкотт, я внимательно выслушал все, что было представлено здесь сегодня. У вас есть что сказать в свою защиту?» Брайан наклонился вперед, положив локти на стол, и улыбнулся. «Слушайте, Ваша честь, я не говорю, что это не было серьезно. Просто, по-моему, из этого раздувают слишком большую проблему. В конце концов, никто ведь не умер, верно?» Зал погрузился в полное молчание. Судья Грант посмотрел на него, его лицо оставалось невозмутимым, но глаза выдавали контролируемое раздражение. Он глубоко вздохнул, прежде чем ответить. «Понимаю. Значит,
Для вас едва не вызванный вами серьезный инцидент и травма человека. Это то, что можно воспринимать с легкостью. «Со всем уважением, Ваша честь», — ответил Брайан с тоном, в котором не было ни капли уважения. «Думаю, вы преувеличиваете». С этого момента все в зале поняли, что Брайан Олкотт вот-вот получит урок, который запомнит на всю жизнь. То, что произошло дальше, изменило не только его представление о самом себе, но и о том, как его воспринимают окружающие. После последнего ответа Брайана в зале суда воцарилась абсолютная тишина. Было трудно поверить, что кто-то мог быть настолько неуважительным и бесчувственным, но, похоже, он совершенно не осознавал влияния своих слов. Потерпевший, господин Эдуардо Нуньес, 70-летний мужчина, сидел во втором ряду зала с перевязанной рукой. Несмотря на явную боль, его выражение лица отражало больше разочарования, чем гнева. Он опустил глаза, в то время как присутствующие начали тихо переговариваться, потрясенные высокомерием Брайана. Судья Уильям Грант поправил очки и несколько мгновений внимательно смотрел на молодого человека, позволяя тишине заполнить зал. Наконец, он заговорил, и его голос был спокойным, но проникнутым такой авторитетностью, что даже самые невнимательные моментально обратили на него внимание. «Господин Олкотт, вызывает беспокойство видеть, как человек в вашем положении относится к этой ситуации с таким презрением. Вы, кажется, не понимаете всей серьезности своих действий и их последствий. Но я гарантирую, что до конца этого дня вы получите гораздо более ясное представление о том, что такое ответственность». Брайан закатил глаза, что-то пробормотал своему адвокату, который, явно обеспокоенный, попытался его успокоить. Адвокат жестом дал понять, что ему следует оставаться молчаливым, но Брайан только пожал плечами, совершенно безразличный. Его поведение словно говорило: «Это просто формальность. Скоро я отсюда выйду». Прокурор попросил господина Эдуарда дать свидетельские показания. Тот медленно и осторожно поднялся и направился к трибуне. Несмотря на скромную осанку, в его манере держаться чувствовалось что-то вызывающее уважение. Он посмотрел на судью, затем на Брайана, который избегал его взгляда, и начал говорить. «В тот день я переходил дорогу, как делаю это уже больше 40 лет», — начал Эдуардо. Его голос был твердым, но проникнутым эмоциями. «Я на пенсии, раньше был учителем. Хотя мне нелегко передвигаться быстро, я никогда не думал, что моя жизнь окажется под угрозой в месте, где люди должны заботиться друг о друге». В зале суда стояла полная тишина. Каждое слово, казалось, пробивало броню равнодушия Брайана, но он сохранял жесткую и высокомерную позу, хотя его глаза выдавали легкое беспокойство. Когда я услышал звук разгоняющегося двигателя и увидел машину, мчащуюся прямо на меня, я подумал, неужели это конец? Продолжил Эдуардо. Его голос стал тяжелее. Мне повезло упасть на землю и избежать удара, но последствия этого опыта — это не то, что легко забыть. Это не только физические травмы. Это страх, ощущение, что твоя жизнь ничего не значит для других. Слова господина Эдуарда вызвали слезы у некоторых присутствующих в зале. Даже те, кто привык к юридической рутине, не смогли скрыть эмоции. Эдуардо повернулся к Брайану, впервые с начала своих показаний встретив его взгляд. «Молодой человек, вы думаете, что это не важно, что никто не пострадал, но я хочу, чтобы вы знали, то, что вы сделали, это не просто ошибка. Это был выбор. Выбор игнорировать благополучие другого человека, как будто важны только вы». Брайан отвел взгляд, скрестив руки, но было очевидно, что он начал испытывать дискомфорт. Судья Грант внимательно наблюдал, его выражение лица оставалось серьезным и аналитическим. «Спасибо, господин Нуньес», — сказал судья, когда Эдуардо закончил свои показания. «Ваши слова напоминают нам, что на кону здесь не только законы, но и уважение и эмпатия, которые должны управлять нашей жизнью». Эдуардо вернулся на свое место, и тишина снова окутала зал. Судья Грант повернулся к Брайану. «Господин Олкотт, то, что вы услышали сейчас, должно заставить вас задуматься. Но, честно говоря, у меня есть сомнение, что вы это осознали. Ваше поведение, ваши слова и даже язык вашего тела показывают,
что вам все равно на последствия своих действий. Поэтому я сделаю то, что, как я считаю, будет для вас поучительным». Брайан поднял брови, удивленный, но все еще с ноткой превосходства. В рамках процесса вы услышите не только слова господина Нуньеса, но и истории других людей, пострадавших от такого же безответственного поведения, как ваши. Я хочу, чтобы вы поняли, что ваши отношения – это не просто неуважение к законам, это вызов человечности других людей. Прокурор, адвокат защиты и даже присутствующие в зале казались удивленными направлением, которое выбрал судья. Брайан же тихо рассмеялся и покачал головой. «Понял, Ваша честь. Вы хотите, чтобы я слушал грустные истории? Это, конечно, многое изменит». Тон сарказма был встречен твердым взглядом судьи Гранта, который остался невозмутимым. «Господин Олкотт, ваше отсутствие раскаяния не останется незамеченным. Но я гарантирую, что к концу этого процесса ваше понимание того, что действительно важно, изменится, нравится вам это или нет». Судья сделал паузу, позволяя своим словам проникнуть в сознание всех присутствующих. Затем он выслушал показания еще одной свидетельницы, женщины, потерявшей сына в результате аварии, вызванной неосторожным вождением. Хотя этот случай не был напрямую связан с делом Брайана, ее рассказ должен был показать, к чему могут привести безответственные поступки на дороге. Когда она говорила, описывая в деталях разрушительные последствия своей утраты, выражение лица Брайана начало меняться. Его равнодушие сменилось чем-то более сдержанным, почти тревожным. Судья, внимательно следивший за ним, заметил эту перемену, но понимал, что впереди еще долгий путь. По завершении свидетельских показаний судья Грант снова обратился к Брайану. «Теперь у вас есть выбор, господин Олкотт. Вы можете продолжать делать вид, что все это не важно, или начать смотреть на ситуацию шире. Потому что с этого момента я сделаю все, чтобы вы поняли последствия своих действий, так или иначе». Брайан, наконец, замолчал, его улыбка полностью исчезла. Впервые казалось, что он начинает понимать, это слушание не будет таким простым, как он себе представлял. Тишина в зале суда стала почти осязаемой после слов судьи Гранта. Брайан, прежде столь уверенный в себе, теперь заметно нервничал. Вес услышанных историй, казалось, начинал давить на него, хотя его выражение все еще пыталось скрыть внутренние изменения. Но судью нельзя было так легко обмануть. «Господин Олкотт, все, что вы услышали и увидели до сих пор, это лишь поверхность последствий, которые могут возникнуть из-за ваших действий. Но, как я вижу, одних слов может быть недостаточно, чтобы донести до вас суть. Поэтому давайте попробуем что-то более практичное». Адвокат защиты слегка пошевелился в кресле, явно обеспокоенный направлением, которое выбрал судья. Брайан нахмурился, сбитый с толку, но прежде чем он успел что-то сказать, судья продолжил. «Сегодняшнее заседание будет дополнено одним важным элементом. Элементом, который, я считаю, поможет вам понять, что значит жить за пределами вашей привилегированной оболочки». Судья Грант жестом привлек внимание судебного пристава, который внес в зал папку. Он передал ее судье, и тот открыл ее с тщательно выверенной неспешностью, пока напряжение в зале росло с каждой секундой. «Среди присутствующих сегодня у нас есть господин Эдуардо Нуньес, который уже поделился с нами прямыми последствиями ваших действий, а также миссис Элена Мартинс, которая потеряла своего сына из-за безответственного водителя. Но есть и другие люди, господин Олкотт, которые каждый день сталкиваются с последствиями таких решений, как ваши. И у вас будет возможность познакомиться с ними». Брайан посмотрел на судью, теперь с смесью презрения и беспокойства. «Познакомиться с ними?» — спросил он с недоверием в голосе. «Именно так», — спокойно ответил судья Грант. «В рамках вашего наказания, прежде чем будет вынесено окончательное решение, вы обязаны будете провести ближайшие дни, слушая истории людей, подобных господину Нуньесу и миссис Мартинс, чьи жизни были изменены из-за безответственного поведения. Я хочу, чтобы вы осознали реальное влияние ваших действий. Не только для того, чтобы избежать ошибок в будущем, но и для того, чтобы вы выросли как личность». Адвокат защиты открыл рот, чтобы возразить, но судья поднял руку,
заставляя его замолчать. Суд имеет право включать образовательные меры в процесс. И я считаю, что это лучший подход для данного дела. Брайан скрестил руки и раздраженно вздохнул. Несмотря на очевидное неудобство, он продолжал держать оборонительную позицию. Но судья был настроен решительно. «Господин Олкотт, давайте скажем прямо. Вы думаете, что ваша позиция, деньги или фамилия ставят вас выше последствий. Но я гарантирую, что вы покинете этот зал суда с совершенно другим взглядом на жизнь. И если потребуется, мы сделаем это максимально прямо». Напряжение в зале стало почти невыносимым. Брайан, явно дезориентированный, повернулся к своему адвокату, который только покачал головой в знак бессилия. Судья, заметив сопротивление молодого человека, решил пойти еще дальше. «Давайте начнем с простого вопроса, господин Олкотт». Тон судьи оставался спокойным, но каждое слово звучало весомо. «Вы когда-нибудь задумывались, что значит нести ответственность за другого человека? Не только за свои выборы, но и за жизни, которые зависят от ваших решений». Брайан колебался, его маска высокомерия начала давать трещину. «Я не знаю. Никогда об этом не думал». Именно так. Судья легко постучал ручкой по столу, подчеркивая свою следующую фразу. «В этом и проблема, господин Олкотт. Такие люди, как вы, не задумываются. А когда вы не думаете, за это платят другие». Эти слова повисли в воздухе, как прямой удар. Впервые Брайан, казалось, действительно прислушался, хотя все еще сопротивлялся признать какую-либо ответственность. «Вы думаете, что сможете купить себе выход из этой ситуации?» Продолжил судья. «Правда, господин Олкотт, заключается в том, что деньги не покупают характер. А сейчас на скамье подсудимых находится именно ваш характер». Шепот в зале усилился. Многие были явно впечатлены позицией судьи Гранта, а некоторые наблюдали за Брайаном, ожидая его реакции. Он оставался молчаливым, его глаза были устремлены на стол перед ним. Судья повернулся к Эдуардо Нуньесу, который все еще сидел во втором ряду. «Господин Нуньес, если позволите, что бы вы хотели сказать подсудимому, если бы у вас была такая возможность?» Эдуардо медленно встал, демонстрируя ту же достоинственную манеру, которую он сохранял на протяжении всего процесса. Он посмотрел прямо на Брайана, который, наконец, поднял глаза, чтобы встретить его взгляд. «Я не хочу мстить», — сказал Эдуардо. Его голос был твердым, но добрым. «Я просто хочу, чтобы он понял. Понял, что жизнь ценна, и что каждый наш выбор имеет последствия. Если он сможет это осознать, возможно, из всего этого выйдет что-то хорошее». Слова Эдуарда эхом прозвучали в зале, оставляя глубокий след. Брайан отвел взгляд, очевидно смущенный, но уже без прежней высокомерной уверенности. Судья Грант наблюдал за этой сценой в течение нескольких мгновений, прежде чем снова заговорить. «Спасибо, господин Нуньес. Ваши слова напоминают нам, что справедливость — это не только наказание, но и обучение и рост». Затем он обратил свое внимание обратно на Брайана. «Господин Олкотт, вы услышали слова человека, который пострадал из-за ваших действий. И все же ваша поза указывает на то, что вы до сих пор не осознали всю серьезность ситуации. Но я гарантирую, что это изменится». Брайан открыл рот, чтобы ответить, но судья поднял руку, прерывая его. «С завтрашнего дня вы начнете выполнять общественные работы. Вы будете назначены в местный общественный центр, где у вас будет возможность учиться напрямую у тех, кто ежедневно сталкивается с реальными трудностями. Я надеюсь, что к концу этого процесса вы покинете этот зал суда как более сознательный и ответственный человек». Тишина, последовавшая за этим, была глубокой, словно все в зале задержали дыхание. Брайан, впервые, не знал, что сказать. Дни после судебного заседания ознаменовали начало пути, который Брайан Олкотт и представить себе не мог. На следующее утро он прибыл в общественный центр Брайт Храйзернс, место, полное ярких красок и активностей, но также и историй боли и преодоления. Молодой человек, привыкший, что ему служат, теперь столкнулся с реальностью,
где служить пришлось самому. Едва зайдя внутрь, он был встречен Кларой, координатором центра, энергичной женщиной с седыми волосами и теплой, но твердой улыбкой. Она не стала тратить время на долгие представления. «Ты Брайан, верно?» — спросила она, поправляя свой блокнот. «Ну что ж, здесь все помогают, без исключений. Начнем. Надень этот фартук». Брайан замешкался, но под пристальным взглядом Клары все же надел фартук и отправился на кухню, где ему предстояло провести день, помогая готовить еду для семей, находящихся в трудной жизненной ситуации. Воздух наполнял аромат свежего супа, а добровольцы и сотрудники сновали туда-сюда. Сначала Брайан сохранял свою оборонительную позицию. Он избегал зрительного контакта, выполнял задания механически и явно был полон внутреннего раздражения. Но по мере того, как день шел, что-то начало меняться. Во время обеда он подавал еду женщине по имени Мариана, которая пришла с 2 маленькими детьми. Когда она искренне поблагодарила его с улыбкой, внутри него что-то словно сломалось. Это был простой жест, но наполненный благодарностью, с которой он никогда раньше не сталкивался. Во время перерыва Брайан наблюдал за группой подростков, обсуждавших свои мечты и проблемы. Один из них, 16-летний Лукас, рассказал свою историю о том, как центр помог ему вырваться из окружения, полного насилия, и найти цель в жизни. «До того, как я попал сюда, я думал, что у меня нет будущего», — сказал Лукас, его глаза сияли надеждой. «Но благодаря людям здесь я учусь столярному делу. Когда-нибудь хочу открыть свое дело». Брайан внимательно слушал, что для него было необычно. Впервые он почувствовал себя маленьким на фоне стойкости и силы этих людей. Они сталкивались с трудностями, которые он даже не мог представить, но справлялись с ними с достоинством и мужеством. По мере того, как дни превращались в недели, Брайан начал все больше вовлекаться. Он не только выполнял свои обязанности, но и слушал истории тех, кто приходил в центр. Постепенно высокомерный и равнодушный молодой человек уступал место кому-то более эмпатичному и вдумчивому. В последний день своего наказания Клара собрала всех добровольцев на прощальный обед. Брайан, теперь заметно изменившийся, встал, чтобы сказать несколько слов. «Когда я пришел сюда, я думал, что это просто наказание, что мне нужно как можно скорее отработать и вернуться к своей жизни». Начал он, его голос дрожал от эмоций. «Но, познакомившись с каждым из вас, я понял, как сильно ошибался. Я был слеп ко всему, что действительно имеет значение. Вы научили меня большему, чем я мог себе представить». В зале раздались аплодисменты. Клара с одобрительной улыбкой слегка кивнула головой. Когда Брайан вернулся в зал суда для пересмотра своего дела, его осанка была совершенно иной. Он вошел с чувством смирения, без показных аксессуаров, которые раньше определяли его внешний вид. Встав перед судьей Грантом, он говорил от всего сердца: «Ваша честь, спасибо, что не отказались от меня. Знаю, что это было непросто, но этот опыт изменил мою жизнь. Я увидел то, чего раньше не замечал, и понял, насколько важны мои поступки. Обещаю, что буду нести эти уроки с собой всегда». Судья Грант, сохраняя свою строгую манеру, едва заметно улыбнулся. «Господин Олкотт, этот суд стремится не только к наказанию, но и к преобразованию. Я рад, что вы это поняли». Когда Брайан покинул зал суда, он знал, что его путь только начинается. Теперь он был полон решимости отдать долг за то, чему его научили, взяв на себя обязательство поддерживать общественный центр и использовать свои привилегии, чтобы приносить пользу. Эта история напоминает нам о том, что истинные изменения приходят с мужеством признавать свои ошибки и учиться на них. Сила эмпатии и служения может преобразить даже самые ожесточенные сердца. А вы когда-нибудь задумывались о том, какой эффект ваши поступки оказывают на окружающих? Поделитесь своими мыслями в комментариях, поделитесь этим посланием и подпишитесь на больше вдохновляющих историй. Вместе мы можем учиться и расти.